Всем привет! Сигнализация Starline A8. Сегодня мы будем, ребят, отключать временный датчик, так называемое включение режима охраны с отключенным датчиком удара. При необходимости включения режима охраны с отключенным датчиком удара, например, при стоянке на улице с интенсивным движением, или где там идет рядышком стройка, взрываются хлопушки, бомбочки, и временный датчик срабатывает, но не основной. Сегодня будем его отключать. Курсором перебираем до иконки. Вот паз. Находится под передним колесом по ходу машины правым. И нажимаем кнопку 2 на брелке один раз. Сейчас попробуем. Перебираем курсорчиком. Так. Машина у меня закрыта, стоит на ручнике. Вот, это у нас отключение временного датчика, но не основного. Если по машине сейчас пнешь, по колесу, допустим, то сработает сирена. Также вот, когда находитесь, допустим, на работе, там в офисе, машину оставляете вдоль дорог, проезжают грузовики или там сабвуфер где-то работает, то постоянно сигнализация срабатывает. Вот для этого нужно отключить вот этот датчик. Если датчик отключить основной до конца, также ставим на иконку Passat, вот этот паз, также нажимаем, появилась вторая волна под молотком. Это отключение основного датчика. Машина осталась вообще без охраны. Так что мы делаем только с одним ударной волной. Чтобы его включить обратно, можем также вот ставить на паз и еще раз нажимаем и полностью его убираем. Машина также находится у нас под полным контролем. Сигнализация у нас не отключается. В общем, ребят, кому пригодится, пробуйте. Все, всем удачи, всем пока.